Ой, кто чихнул? Яко, ты чихнул? Венла, это ты чихаешь? Да. Ой, что-то мне это не нравится. Яко, наверное, мы съездим в больницу, что ли? Надо узнать, что с ней. Не заболела ли Венла? Яко, ты поедешь с нами? Ой, нет, я, к сожалению, не могу. Я сейчас должен на работу ехать уже. Ну ладно, ладно, ничего страшного. Мы сами доберемся. Ага. Венла, ты чихаешь? Ладно, простите, нам надо идти сюда. Так. Мама, в У нас, очередь надо. да, в очереди там у них уже есть. Мы записались. Скажите, пожалуйста, мы можем пройти к доктору Ирине? К Ире можно? Да, можно. Проходите, пожалуйста, на этаж, где нарисованы детки. Ага, понятно. Это, по-моему, второй этаж. Ага. Так. Венла, Мама, прыгаем. мама. Ой! Ладно, поехали. Красиво, тут сотый этаж. Ого, приехали. Венла, вставай, ты что, не уснула там? Да нет. Ого, здесь, кажется, и Гоша. Гоша, привет! Вы что, все сюда пришли? Да, все. У меня что-то все дети чихают. Апчхи! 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 Ой, у меня тоже Венла чихает. Ура, Венла! Мы так давно не виделись с тобой. Давай дом сестер играть. Давай дом сестер, Венла. Апчхи! Да не можем Дома чихать. пчхи! Я на тебя села. И я на тебя. Я тебе Ой, они что творят, Гоша? Тебе Подожди, я сяду. Ира скоро придет? Да, скоро. Она уже знает, что мы тут все собрались. Так, что там за шум? Ага, вы что, все заболели? Да, Ира, представляешь? Да, Ирина, у нас все заболели. Ого. Ну, давайте я посмотрю вас всех, детки. Так, вставайте по очереди. Папа с мамой нам не мешайте. Так. Так, ну что, я смотрю тебя, Саша, ты болеешь. Вена чихает очень много. Маша, апчхи. И смотри, все чихают. Ну что же я могу сказать? Вам пора принимать таблетки. Вот вам таблеточки. Я вам выпишу сейчас рецепт. Возьмите его. Сейчас, секундочку. Я его в компьютере наберу. Все, набрала. Теперь вы можете... теперь вы можете сходить в аптеку и купить его. Слышишь, Гоша и Ксения? Да, да, слышим, слышим. Спасибо большое. Апчхи! Посмотрим, может у тебя есть? Посмотрим. У меня тут нету. Тут детки лежат, которые болеют сильно. Да, забыла. Они маленькие. Они на кончике. Да, все, хорошо. Давайте выздоравливайте. Надеюсь, что вы все поправитесь очень быстро.